Алло, ало поліція. Слушай, хорошо. E, смотрите, зараз выезжать за вами буду. Где вы там передо мною поле Ви пройшли э, разбитую машину по полю. Да, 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 да. да. Ми пройшли в разбитую машину военную. Там а... була первая посадка. Приїдемо заберемо. Хорошо. Да, хорошо. Потом... Я вже вискочив. Угу. Ситуація на Красногорівському напрямку все більш і більш напружена. І робота білого Янголу тут – це не тільки постійні поїздки по бездоріжжю, обстріли та евакуація. Прямо з лінії обстрілів. Це ще історії. Історії людей, які звідти виходять. Сьогодні ви почуєте людей, які 12 кілометрів пішки пройшли з Красногорівки. Яка ситуація зараз у місті? Дивіться далі. Ми, де бачили? камінь какой-то хоть бив а з нас загонь не виступав. Ще раз видалиш, куку, щоб нічого не було. Дома розбиті, там нічого не було вже, взагалі нічого, на камінь, а вони вже і що разпомінули. Старий останець. Меня волной такое ощущение, что меня вот так вот разделили и потом забрали. Я, я две недели не встать, не волнувала ничего, у меня ужин, вот это все, кровь сушить не у меня глаза, я не видела ничего. А Почему вы звонили, когда еще можно было хотя бы заехать или хотя бы пробраться? Ну, да, бабушка, она уперлась, сказала, пока не увижу, что дом развален, а я не уеду. За две минуты загорелось, все. Подвал горит, а ну, как микроволновка. Уже дышать бежать, нечем пылью тогда все до соседки. Добежали, чтобы хотя бы так доползли, так, чтобы, чтобы хоть, хоть, пересидеть. Мы их уговаривали, говорю, пойдемте с нами, говорю, тут лучшего жизни не будет. Она оставила документы, вещи, вот такую сумяку, она говорит, вы понимаете, что мы, и, мы с вот этим едем, доперлись. И мы, короче, мы просто утром говорю, думаю, мам, не надо к ним ну, заходить, они тоже с нами сейчас все разведут, говорю, и все. А все я думаю, там уже ничего и нет. Потому Живьем. Завалило в подвалах и так умерли. Не, не смогли из-за этих обстрелов просто откопать. Мужики, мужики бежали и военные помогали наши. Не могли откопать, потому что обстрелы не прекращали. С, с, с автоматов, да? И, с автоматов. У них, я не знаю, и кассетки какие-то. Видели в упор бабки. Дед с палочкой пожилой шел. Просто в куски разорвала. Бабка с дедом жили у них сына. Сына ранила, пока она звонила, еще сушок забрала. Его второй раз прилетел, и по уголу И люди просто выбора нет. Когда ты понимаешь, что ты в подвале, собственно, в Париж, или ты понимаешь, что у тебя живем, может просто там привалить, то у тебя выбора нет. Либо под пули чеши. И это чудо, что мы просто оттуда, я не знаю, я всю дорогу так шла и крестилась, молилась. лучше выезжает. Пусть думает о том, что 50 снарядов падает в один двор. И попробуй выжить в этих снарядах. И не маленькие. Проломила потолок и дырка. И вот а это вот такая вот летит, Так что ты скажи, пусть не думают носит. за то, что просто испуга в легким пройдет, и все пройдет, понимаешь? Там, когда они разбомбили завод, Там почастую два верхніх переулка змили просто з людьми. Одною прилетіло в хату, та спала бабця. Прямо кровоті прилетіли, там збирати нічого. Побіжали спасати, ну горіло і спасати, собственно говорять нічого. А ховали взагалі людей чи ні? А в останнє час хоронили в огородах. В огородах люди ми удивлялися, здивовані були, тому що це. У городі харнить. Ну от так от. Харнули в огороді, де хто, і люди пішком йшли от сюди. Близько Курахова вибиралися, щоб хоч хто хтось уцілів. Нічого живого там нема. Ні, навіть груди кирпичі немає. Все, Все кирпич розсипаний в муку. Так, що тіла просто лежали да, це було. Як ви на зв'язок от вийшли з Артемом Віталійовичем? Як ви сьогодні виходили? Розкажіть, будь ласка. Ой. Як дзвонити, ми не знаємо. Навіть не думали, що ми кому-небудь дозвонимося взагалі. А зв'язку немає. Позвонила моя сестра, скинула номер. І ми отак зв'язалися. І сказала, що так і так, ми пішки йдемо. Скільки пройшли пішки? 12 кілометрів. 12 кілометрів ми йшли пішки по полям. І то, ми не знали взагалі, куди йти. Ну як, автобус, як їздив, автобус. Тобі. Ту дорогу знали, маршрутки. А по полям, я взагалі, не... чиста інтуїція, на угад І ми подумали, тому що, тому що якщо і... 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 ми зараз, с... зараз не вийдемо, то не вийдемо ніколи. Цільноправильно свистять пулі в нашу сторону, іменно по ногам. Якщо і... і... ти на, на колінах йдеш, тоді більш-менш, А можеш ну, на чоловічському рості стріляє, він ж не писає. І тим більше хати пообвалилися, хоч якісь барикади защитає. А в... так вийти немає можливості нікуди. От ми засадили огород, ну там ну, це скільки прильотів? Шесть Шість прильотів. На, шестисотках. на шестисотках от так все перерито. Сажали, ми ж надіялись, хоч щодо викапать вийшли і тут же созвонились, тому що тут более-менее хоть связь якась була. Подзвонили, сказали, що на стрічі виїхала нам хлопці. Громадніше їм спасибі, що спасаючи людські життя. Просто людське життя спасають хлопці під обстрілами, під такими кулями. Ризикують своїм артем, життям. Артем, артем вообще заводи. Я артем, ж говорю, рискує своїм життям. Мені. Витаскують людей, просто витаскують людей, що тут халепи. Спасибо, що це нас зустріли, привезли, Чи могли помогли, і накормили, і постиратися дали, і помилися як люди, і предоставили де спати. Тому що, що таке в підвалі спати. Куди далі плануєте? Якісь плани є чи ні? Поки розтіреност. не знаю, как что делать дальше. но ну, раз живы, здоровые, не поранены, я думаю, люди помогут, подскажут, да и сами как-то будем выкарабкаться. Разве я не думала никогда, что буду в технике военной, а я ветеринар, я ветеринар, я не думала, что буду разбираться, что такое кассетная, отличить лепесток от фугаса, я не думала. А я слышу, что-то звук необычный, я стою, как дура, уши развесила, слушаю, а он приближается, приближается. У Фаба, он как необычный, его ни с чем не. У меня такое ощущение, оно сквозь меня прошло, я не наполнила, меня просто ошвырнуло до стены, лицо как будто с меня сняли, вот так вот разделили и собрали. Я потом просто от бесилия упала, я, у меня голова раздулась, я не видела, у меня в ушах кровь запеклась. У меня руки после этого две недели тряслись, я говорить не могла, я заикалась. Это просто повезло, что осколки... Осколки, они долетели, аж до колхоза долетели. Нюхом чувствуют этот. Я не знаю, может маячок какой-то, может не это, но только до... сни... ловится маленькая антенка, хоть чуть-чуть. Никому-то не звонит, никому ничего, просто антенка, все. Над тобой один летит, один зависает, он показывает точку, а второй уже летит готовый с бомбочкой. А от этих бомбочек это, это разлет такой же, как от обычного снаряда. А кто-то погибший есть из соседей такого? А, женщину ранила, ей этой бомбочкой ногу оторвала. Соседи вышли, чтобы ее, ну, выбежать, ну как, они же, ну, крик все это, хотя бы хоть затащить, хоть что-то. И получается, эта бомбочка, я не знаю, чем была начиненная, но изрешетила. Человека просто изрешетила. Маленькая, казалось бы, бомбочка, но звук от нее, и ямка маленькая, но, но звук от нее такой же, как от обычного снаряда. А те люди, которые пошли на выручку, след им прилетел обычный снаряд уже под двор. Ну а уходить. сейчас, вот, вот когда вы выходили сегодня утром? Точно такие же трупы, точно такие же части. Часть, я не знаю, даже из урона, там даже человека узнать нельзя. А люди, которые до нас еще раньше выехали, которые еще раньше поняли нас, что там творится, они говорили, что они пытались прятаться в спадво, потому что город-то большой, перебежками. Говорит, мы зашли, забежали, заползли в подвал, который уцелел, чтобы спрятаться. А там гора трупов поскладывали. И все. Поскладывали, как в камеру. До вчера... До вчера 4 на огороде. Огород 6 соток. А, возле подвала в метре одна. Но она, я не знаю, она, скорее всего, не разорвалась, потому что, когда вторая прилетела, она рванула, как дверь рванула. Вы в подвале в этом? Да, Одна у соседей, мы, мы там генератор прятали в подвале, чтобы его не слышно было, потому что без воды и без этого, а у соседей скважина была. Вот. Одна под дом прилетела, не разорвалась. Вторая под дом прилетела, разорвалась вместе с той, которая прилетела, упала половина хаты, завалилась. Ну, вот, прихожка. Третий упал, прихожка довалилась. Вот. Получается, в общей сложности... Десять снарядов. И вчера около... Я, я насчитала, но ну, это когда, до того, как я перестала слышать, я досчитала 11 штук. Это за какой период времени? С 11 утра до 11.45. Они же генератор-то услышали? Услышали генератор, подумали, а какого, извините, черта, думают, у людей не может быть генератора, откуда гасить? Подлетел дрон, увидел, у нас надписи были, везде надписи, там, на всех, на чем могли, мы написали даже этот. Он подлетел в упор. А что написали? Люди, живут люди. Я вышла, дрон меня в упор видел, что, ну, ну да, может, прическа. Думают, наверное, все-таки пацан. Или мама. Думают, а, наверное, все-таки, ну, женщина же -то тоже служит, наверное, думают. И это даже старушек. Ничего, увидели всех. Вот так облетел, посмотрел. И сразу первый, он как раз висел в это время, в гараж, в гараже была машина, вот это все это сразу всполыхнуло, взорвалось, перекинулось на хату. Мы да, вот, до тети Вали, она соседка наша, поползли, вот, переждать, потому что они не прекращались. А этим. у тети Вали крыши нет. И я говорю, мам, как будет, я говорю, пошли, хоть подвал остыл. Я думаю, а он не остыл. Мы же бежали, температура и такая, что у меня волосы обгорели. Вот эта мама меня стригла, это волосы обгорели. Это просто благо, что выжили, это было, что телефон был заряжен. Потому что если без телефона, я бы никому, я у вот тете позвонила, чтобы она с ангелами связалась. И вот это мы 12 километров в Долго шли? Подождите, мы вышли часа в 20. пол шестого, да, два часа мы, мы шли, Восемь, восемь мы были уже там. Не шли, мы даже бежали. мы, мы, мы не останавливались, мы уже бежали, ноги, бежали. ноги, ноги одубели, уже, я уже просто так поздравляю, мам, только не останавливаюсь, я говорю, остановимся, все, Це все. Дощ перічів. Це благо, що був дощ, ані хоча б в дождь притихли. Я не знаю, може щось у них в дождь не то. но це просто проскочили. Батько Наталі, дідусь Олени, проживав у Вугледарі. На цих кадрах вони переглядають кадри однієї з останніх поїздок поліцейських Донеччини в Вугледар. Місто в останнє вони бачили більше двох років назад. Ну что сидеть, как мы сидим, предлагают помощь, и никто не Все улицы у нас такими усеяны.